Здание находится под охраной Министерства обороны Российской Федерации. Проникновение в здание преследуется по закону. Костерёво 1, Владимирская область. А, я вижу. Ящики для оружия. Родина никогда не может быть не права. Родина всегда права. Неправы могут быть только военачальники и другие руководители. Памятка по работе с ядовитыми техническими жидкостями. Министерство обороны СССР. Капец, это так выглядит просто. Охренеть. Так, ну, собственно, мы залезаем в какое-то очко. Приказ свыше не обсуждается. Нужно все сделать для его выполнения. Куда машина пойдет? Прям сюда? Так, пока сниму камеру. Хватило нам плачевного опыта с изыманием материалов. И, конечно, такое место вообще. Просто деревья и среди них дом. Просто дом. Охренеть. Ты прикинь, как было бы ночью такого. Скорее всего, будет еще из этого района. Пару видео. Видно? Солдат, видишь? Да, капец. Устав Коммунистической партии Советского Союза. Так, тут мы были с самого начала, там мы тоже были, там мы были. Теперь сюда. Здесь кто-то чилит. А, нет, это заткнули здоровый люк. Вань, по-моему, это оно. Покажи. Всем здорово, народ. Сегодня мы отправляемся в наполовину заброшенный военный городок под названием Костерёво 1, Владимирская область. Поехали. Баварские моторы на московских номерах. Наши сторис залетают, тренд в шашке МСК. Со мной пацаны, которых не выкуривает страх. Мы бы хапнули, все счастье было бы, но в деньгах. В общем, мы на подходе уже Стену снимаешь. при входе на сам военный городок. Сейчас мы в КПП видим, а тут один мусор. О, Сплошной. смотри, блядь. И все. Сапог с биркой даже какой-то. А, в натуре. Идем дальше. Короче, впервые в жизни такое вижу. Просто заброшка, дом на доме и все заброшено. Ну, Мы это... заходим в первый домик. Тут мебель сразу же бросается в глаза. Не упасть бы. Лёх, что стоишь? Так, Вань, смотри сразу гвозди аккуратно. Да. Блять, я уже в репейнике весь. Так, полы уже в очень плачевном состоянии. Доски проломлены. Какая конструкция? Вот это? Не знаю. Ладно. О, картошка из мака. Так, вон Кирюха ходит, я не знаю, что он не заходит. Здесь, собственно, мусор. Вот мы сегодня добавится просто весь. Стул. Капец, просто здание в очень плохом состоянии. Просто вот что с потолком. Штукатурка везде. Кстати, рисунки красивые очень. Вот здесь, на этой стене и вон на той стене. Пол вообще просто. Главное сейчас не провалиться нигде и ногу себе не сломать. Рисунок прям кайфовый. Видимо, активно отдыхают местные маргиналы. Ты не поймешь войну, пока на ней не побываешь. Небольшое такое здание, одноэтажное. А нет, этаж второй есть, но по потолку, судя, я туда не полезу. Чё там? Капец! Вон там. Охренеть! Есть запись с 91-го года. Насколько я знаю, в общем, здесь раньше располагался засекреченный полностью военный городок. В 60-х годах он был абсолютно засекречен, его не было на картах, о нем не знал абсолютно никто. И здесь тренировали настоящих воинов. Ракетно-зенитные войска. Вот. Сейчас мы находимся на центральной площади, я так понимаю. Это вот это здесь ракета, вон там заброшенный дом. Заброшенный дом. Скорее всего, казармы все. Да, это скорее всего казарма. Пошли внутрь? Пошли внутрь. Все, пишет. Так, мы сейчас находимся на входе. Воу. Здесь, короче, много зеркал каких-то. Что это за зеркала? Наряд. А, я, кажется, понял, это тумбочка наряда. Ну, типа, невольного. Невального. Да, здесь много мебели разрушенной. О, фишка вернулась. А, понятно. А тут битое стекло, окна. Песочек.
Отпуск. Также куча мебели, тазик какой-то. Ванны. Да, это была ванная. Капец, смотри, раковины почти все целые. Только одна разбита. Не развивается. Зеркала. Зеркала целые, понимаешь? Зеркала целые. Охренеть. О, подожди, дай почитаю. Караульная служба. Плакаты. Осколки везде. Ой, ёпта, что это? Ладно. Стой, мы вот подобные надписи, это знаешь, чем написано? Знаешь, от чем написано? Как эта штука называется? Гуталином для чистки ботинок старинным. Они такие в баночках. Вот то же самое мы встречали на какой-то заброшке. Не помню. На той военной части, помнишь? Которая охраняется. Что? Ящики для калашей. Я вижу. Капец, это прикольно выглядит. Ящики для оружия. Охренеть. Блин, тут рисунки, вот смотри, тоже сохранилось. УАЗик. Вот еще рисунки. Смотрите. Родина никогда не может быть не права. Родина всегда права. Неправы могут быть только военачальники и другие руководители. Для командира роднее ближе отечества и солдата нет. Автосалон в Женеве в 19 году, смотри. Боевой потенциал российских вооруженных сил. Капец, здесь так много всего сохранилось. Вань, нашел что-нибудь? Капец, это так выглядит просто. Еще рисунки, тут везде прям рисунки. Смотри, тут даже потолки разрисованы. Сочи, Олимпиада, Олимпийские кольца. О, еще рисунки. На окнах даже рисунки. Пожарная машина. Герб нарисован на стене. Ай, блин. Так, ну, собственно, мы залезаем в какое-то очко. Ой, блин. Снова рисунки. Корабль. Огромный зал. Опять уже очень старые. Ну, собственно, с 60-х годов здесь полы. Очень ненадежные. Разбитые окна. Опа, пентаграмма. Полар. Так, тут у нас что? О, даже обои, нифига себе, не облезли, не отвалились. Тумбочка. Везде битое стекло, кому-то вот не имется, и кто-то разрушает. Вау, вот это красиво. Чего? Спрятанное под одеялом? Да. Вот здесь подъем выше. Там что-то... О, здесь какая-то ванная. А здесь О, видишь? окна, проход, штукатурка. Тут окно, ничего. Надо проверять все. Отходите оба. Чё там? Там, вон, видишь? Ну дайте я посмотрю. Вот смотри, залит такая, смотри. Под одеялом? Там ничего не лежит. Во-первых, это не одеяло, а ковер. О, английский 9 класс. И да, как я и говорил, это просто ковер и куча книг. Поднимаюсь на 2-й этаж. Так. Тут опять развалы. Так. Собственно, Они здесь... дублируют. Они типа снизу и сверху дублируют. Здесь толчок, куча раковин и даже кабинки, даже двери сохранились. Памятка. Памятка по работе с ядовитыми техническими жидкостями. Министерство обороны СССР. Меры предосторожности при работе с ядовитыми техническими жидкостями. Жидкостям на гликолевой основе принадлежат этилгликоль, охлаждающие жидкости. Антифризы марок 4040М. Да, очень много мусора, какие-то упаковки, пачки, канистры. Ого. Приказ свыше не обсуждается, нужно все сделать для его выполнения. О, матрасик. Здание находится под охраной Министерства обороны Российской Федерации. Проникновение в здание преследуется по закону. Но мы не проникали, мы просто гуляли и забрели. Смотри, заборов нет, охраны нет. Без страховки не заниматься. Тут спортзал. Да. Выбитая дверь. Ну тут еще один зал. Да ладно, я уже видел.
Мне кажется, или это открываться должно? Ладно, хрен с ним. Ничего. И ничего. Там третий. На крышу подъем с внешки. Стекло, видимо, в ногу попало. Ну ладно. Поднимаемся на третий. Тут опять туалет, да? Ну я понял. И должно быть на полу? Да, оно приклеено. Что произошло в том, копаться не надо, что случилось, то случилось. По факту. Тут еще ящики для оружия. По оружию нет. Да, оружия нет, обидно, конечно. Но это пока. Это всего лишь первое здание. Запасной выход. Тоже большое здание. Но там все по той же схеме, что и на первых этажах. Заходим вот в это здание, которое видно из окна было. Тут пусто. А, здесь что-то жгли, видимо. Да, шашлычок, бля. Ого. Я воевал за свою маму, за родину. Я считаю, что я свой долг выполнил. Что я смог сделать, что я сделал? Я ничего не требовал взамен. Я просто был там, потому что считал и считаю, что делал правое дело. Будьте здоровы. Во, Вань, вот это было на фотках. Помнишь на сайте, где мы смотрели информацию? А, столовая. Какой полигон. Окошечко. Там вход. Там подвал есть. А туда дверь закрыта. Ну там с улицы можно войти. Куда машина подъехала? Прям сюда? А что на ней написано? Я и спрашиваю, там было что-то типа охрана организации, там еще что-то. Так, пока сниму камеру, хватило нам плачевного опыта с изыманием материалов. В общем, вот эта столовая, сейчас от нее отошли. Вон там еще заброшка, вон там заброшка, 2 заброшенных дома. И сейчас вот идем в этот заброшенный дом. Вокруг деревья. А, вон, кстати, люди приехали. Ну, типа провод копали, просто медь, и выкопали. Представляешь, какая бухта здоровая? Ну Столько да, меди. может быть. И, конечно, такое место вообще, просто деревья, и среди них дом. Просто дом. И там, и бар. Охренеть, ты прикинь, как было бы ночью крипово. Не хочу. А я вот хочу. Офигенно. Мы тут по дороге кое-что еще подметили. Типа, скорее всего, будет еще из этого района пару видео. Да. Может, даже не одно. Ну-ка, стой. Я не знаю, может разберу дома, но пока ничего не видно. Там много людей. Это очень старые кадры. Это прям реально старые кадры, по-моему. На пленку сделано. Но есть любители, которые просто так на нее фоткают. Ну, типа это, да. Ну да. Крипово? В подвале вода течет. Сейчас, подожди, посмотрю, что там. У меня есть фонарь. Где? Оп. Там труп. Оп. Да? Он в плачевном состоянии. Там подтекает вода везде. И какой-то мусор, деревяшки. Собственно, скорее всего, обвалившийся пол. А тут плакат. Погнали за Ваней, ему там крипово. О, пленка. Она вся смазанная. Типа насквозь. Я вижу. А что интересно здесь было? Шкафчик какой-то. Ну да, здесь прям вообще состояние такое себе. Так, пленка. А это, видимо, пустая. Да, она пустая. А нет, она от воды вся стерлась, вся размокла. Да, конечно, здесь пол в таком состоянии. Вань, ты уверен, что стоит здесь ходить? Видно? Солдата видишь? Да. В камере поближе видно, там не видно, не знаю. И просто сотни чьих-то фотографий. Да, тут много фоток. Понятно. Тут, видимо, стертые. Да, вот мне не нравится, тут все в 2 воде. минуты осталось. Нет, это напишет 2 минуты. Устав. Устав Коммунистической партии Советского Союза. Еще пленка. Будем надеяться, что она не стерта. Она не стерта. А, нет, стерта. А, нет, не стерта. Да я не могу разобрать, что это. Тумбочки. А это для чего, интересно? Штукатурка. А вот здесь пол вроде бы надежнее. А вот здесь, вот сюда вообще нельзя заходить. Здесь просто минус пол. Солдат с оружием какой-то. Очень часто буду выключать камеру, потому что очень ограничен лимит памяти. Вот. Такая проблемка. А тут очень много зданий. Нужно заснять все. Ваня говорит, на 2-м этаже все то же самое. Сейчас сюда заглянем. Ну тут вообще пустота. Также течет вот эта сквозная дыра. Полы все вскрытые, поломанные, прогнившие. Комната пустая. Все пусто. Так, идем на 3-й. Вороны какают. Ну что ж они все заевшие-то?
Все то же самое. Полы понадежнее. Ладно, по полкам жира. Ёб твою мать. Чё, ты что? Нет, просто смотри, я просто тебе хочу показать, в каком состоянии примерно постройка, в которой мы находимся. Это же несущая конструкция. Ну да. Шпас перегородки. Там что-то Навальная мебель какая-то. Там ящички. Пошли О! посмотрим. О, для оружия опять ящик. Здесь что-то пилили. О, вот к этому я и шел. Уголок правовых знаний. Флаг России. Вот прикинь, все это здесь 60-х годов. И когда-то это было засекречено. Еще один ящик с оружием. Без оружия. Ну, ящик для оружия, без оружия. Шкафы. Здоровая комната. Там что-то тоже, какие-то плакаты когда-то были. Подъем наверх. Мне кажется, ли в другом месте его не было? Не знаю. Здесь ванная. Шкафы. Так, 4-й этаж. Но судя по всему, что тут близко крыша, тут вообще плачевное состояние. Вода везде. Пол весь намокший. Везде. Голые стены. И нет ничего. Опа. Блин, жалко, лестницу отпилили. Очень печально, конечно. Вы что делаете? На что? Верни стену! Пойдемте. Ладно, все. Отправляемся к следующему зданию. Вань, Ага, по-моему, это оно. покажи. Так, тут мы были с самого начала. Там мы тоже были. Там мы были. Там мы были. Теперь сюда. Ну что, пошлите. Здесь кто-то чилит. А, нет, это заткнули здоровый люк. Ну как здоровый? Он не глубокий, конечно, но провалиться сюда не хотелось бы. Оу. А здесь плиточка. И здесь везде перья. Воу. А вот здесь уже поприкольней. Да. Как минимум здесь перья. Очень много перьев. Здесь была войнушка подушками. Тут сюда мы не пойдем, здесь одни гвозди. Плакаты какие-то. О, какой охуенный пол. Не. Тут эхо. Что это такое? Что это? Я понимаю, но почему их так много? Сколько здесь было подушек, нахрена их порвали? Ну, это ловушка. Рапорт. Прошу вас предоставить мне комнату в общежитии для постоянного пребывания. Проживание. Да, проживания. Плед какой-то. Ты типа номер части закрась. Зачем? Да-да, ловушка. Я говорил про нее. Разглашать номера частей. Какой? Говно всю часть развалили. Согласен. Прям вот одобряю, даже вырезать не буду. Это раковина была. Ну тут ничего. Ничего. Может там поднимемся, а? Тем более мы в той части не были. Ладно, Фанера. Угу. Да ладно. Чё? Мне так нравятся перья, так прикольно. Матрас. О, смотри, здесь, видимо, пропускной, не знаю, как это можно ли назвать пропускным пунктом, но здесь сидел человек, у которого висели, видимо, все ключи. 20С сообщ. Торец. Ну да, это вахта. Торец, да, тут подписаны места здания, которые были заперты на ключ. Журналы велись. Здесь я не знаю, что было. Какая-то комнатка. Здесь должен быть сейф. В таких местах всегда есть сейф. Дурак его унесли уже, да. Ну да, скорее всего. Ящики. Это что, кусок шкафа для оружия? Возможно, вполне. Столы. Самурай. Название. Бонзай. Базаза. Вазаза. Ратан. Ты мой. Что это такое? Я в общаге номер 2. Нормальная тема. Прикольный такой столик. Погнали. А, вас что-то интересует? Чего? Заходи, чуть не провалился. Чё? Чуть вон не провалился. Тут расстояние типа, не знаю, сантиметров 10, а там целых, не знаю, 50. Или пол трещины. Оу. Хорошо. Календарь. А год не видно? Блин, год не видно. Обидно. Туда я не пойду. Раковины, тумбочки, штукатурка, дверь. Опять перья, стулья, подъем наконец-то. А, ну да. Ой, ёпта, там глубоко.
Так, здесь толчок, видимо. Ать! А здесь что? Интересно. Странно, видимо, здесь душ был. Я нашел душ, пацаны. Здесь есть что, Вань? Стулья, шкафы, ой, гвозди. Шикарно. Ой, здесь, видимо, не знаю, похоже на рабочее место, какие-то кисточки. Не знаю, на верстак, конечно, не похоже, но не знаю, что тут было. Ладно, вот здесь уже толчок, видимо, а там был душ. Здесь провалиться, конечно, можно ногу сломать, реально. Пентаграмма. Блять, я сейчас по гвоздю провел ногой. Че ты раскорячился тут? Нашел, прикольно. ЧК? Нихуя. Тут до гранаты недалеко. Креслица. Аккуратно здесь гвозди. Не-не. Не-не, я смотрю, куда наступаю. Пусто. Блин, я так надеялся хоть что-то здесь увидеть. О, фига тут спичек. И все пустые. Ну что ты идешь как привидение? Давай, шагай шагом. Сконцентрированное перьевое место. Капец. Поднимаемся уже на 3-й этаж. Или на какой? На 2-й? Где мы вообще? Я запутался. Указателя. Вань! А, он здесь где-то. Ваня! Ой, тут ветер. Тихо. Вань! А, он там, блин. Мне показалось, он в той стороне здания. Ты что меня пугаешь? Пошли быстрее в то здание. Почему? В окно посмотри, на его окна. И что там есть? Большие, что там ничего не увидел. Где? На какое? Вот на это? Ничего не вижу, привлекает. Да, вот это здание было на фотографии, вот твоя площадь. А фотография была сделана отсюда, с верхнего этажа. Ёпта, что ж, это просто кто-то разогнался, типа, да? И 3 стены насквозь прохуячил. Они, может, комнату хотели увеличить? Кстати, вполне возможно. Ну, может, это уже давно тут. Сомневаюсь. Ну, может быть. Если бы это было давно, обломки бы не лежали. Ну да, кстати, логично. Если бы это было реально запланировано, военными, то они бы убрали это за собой. И доделали бы до конца, я думаю. Что за пиздец, блядь. Слишком много мебели разрушенной. Так, в общем, я пока вырублю камеру, потому что здесь все очень однообразно на каждых этажах. Как будет что-то интересное, мы сразу же включимся. Пойдем на 4-й этаж. Че, ебаный? Что ты там делаешь? Подъем такой же. И везде обрублена бытовая комната на этом этаже, видимо. Да, что на чердаке? Мне интересно, что на чердаке. Коридор. Тут горело здание. Странно. Стены целые, только потолок закоптился. Два дауна, блядь. Больно-то, пи***ц. Ведем себя как адекват. Я понял, что горело. Сейчас голос был или мне показалось? Дерзкий будет, пошли дальше. Да. А, вот, кстати, центр подушек, куда их все дели. Я шел пострелять. Извините, что прерываю, но вот эта вот черная хрень – это кепка. Я забыл ее снять после того, как сфоткался. Некоторые кадры будут такими. Извините. Девочкам туда шел, пришел, нагнасано. Тут кофе нарисовано. Лучше бы я не снимал, сказал какой-то. Я тебе говорю, там насрано. О, мы, получается, вышли... И чё? И чё? Это, возможно, те мужики, которые на тачке приехали. Да, мы вышли на другую сторону. О, там еще здание. Да сколько их тут? Да они все одинаковые. Направляемся туда. Заходим в очередное здание. Собственно, оно было в основном на фотографиях, когда мы искали этот объект. Надеемся, что мы найдем что-то прикольное. Я нашел что-то прикольное. Нет, смотри, свети, это же классно выглядит. Убери дальний. Да, спасибо. Тут темно, окна завешены. Там зеркало?
Нет, там окно просто завешено. Я говорю, они все завешены на первом этаже. Подозрительно стало. Хуй надо, пойду домой. Ёпти, Вань, давай прожектор врубай. Я слышал звук. Еще один. Пипец. Это точно не вода, это паранормальное. Нормально. 121 кабинет. Канцелярия. Канцелярия курса. Кабинет. Канцелярия курса. да, это штаб 100 пудов. Штаб? Да. Думаешь, здесь все самое Чем офигенное? выше этаж, тем больше ранг. Щит. Ну, короче, хуй важное, блин, сидит сверху. Ты так поднимаешься к ней. Смотри, сколько здесь тумбочек. Руку жжет, блядь. Руку жжет. Кислотные дожди. Здесь завалено. Такое ощущение, что здесь специально всю мебель смещали в комнаты. Здесь, например, мебель одного вида. Столы и тумбочки вот такие. Там одни тумбочки. Тебе реально руку жжет? Батареи спилены. А, это Мой стол. бухгалтер песню помню. Смотри, шкафы, стол, тумбочки. Пустые. Щель. Опа, шкаф. Это я должен это сделать. Нет ничего. С этой стороны тоже нет ничего. Так, все, второй этаж. Оперативно действуем. Тут двери, обломки. Тумбочки, тумбочки, тумбочки. Туалет. Туалет, раковина, пустая комната. Да, пустая комната. Этажом выше был такой же шкаф в такой же комнате. Они опять сделаны по одной конструкции все. Тут туалет. Все точно так же. Куда идем? Ты быстрый. Опять мебель. Тут все комнаты напичканы мебелью. Такое ощущение, что ее собрали со всей заброшки. Точнее, с нескольких зданий даже. Потому что... И, кстати, тут она вся не разломанная, а стоит целиковая. Штукатурка, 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 штукатурка. Труп сожженный. Прикольно. Мебель. Штукатурка. Штукатурка. Сука, шкурка, да? Капли. Штукатурка. Штукатурка. Штука-штурка, давай. Штукатурка. Штука-штурка. Дверь, раковина, штукатурка, выключатель, Штука, розетка. штука. Плафон целый. Странно. А? Ну, да, не везде целый. А вот здесь вот... А, да, в натуре. Опа, коридор. Стол какой-то. Гвоздь. Пацаны, отсюда следы идут. В окно? Да. Какой-то кейс. Прикольно. Бля! Как я тебя ненавижу. Умри, сука. Видишь, тебе написали. Я прочитаю надпись, и ты еще тут пинаешь. Я сейчас реально... Меня передернуло. Отключение по временным неполадкам. 95 год, прикольно. Ковролол. Видишь, тут крестик на двери, сюда нельзя. Пакеты. Еще что-то. Не пустой шкаф, надо же, а? Я сам в ахуе. А, что, идем наверх? Ну где же идеальный сохран? Должно же тут быть что-то стоящее. Дверь не до конца открыта, а просто пробита. Разломана. Везде течет вода. Здесь даже мхом пол порос. Так, здесь мебель. Здесь везде все капает, все развалено. Опять подушки. Фиолетовая комната. Розовая комната. Ничего. Неплохо. О, еще одна розовая комната. Кстати, окна целые. Это странно. Ну тут все раз... О, кровать, нихуя себе. Иди поспи. До этого мы еще здесь кровати не видели. Туалет, раковина, еще одна розовая комната. Опа, шкафчик. Пусто. Пусто и снова пусто. Идем на этаж выше. Лакти-то, говорю, растут. Охереть. Это, конечно, больше на траву похоже. А, кстати, вот хрен знает. Пойдем туда. Ну да, Столы, мебель, стулья, туалеты, верстаки, кровати, кресла, точнее. Первое. Не Вавилонское, Белогорское радио Плесковица. Что бы это ни значило. Верстак. Хрень какая-то по центру. Кресла снова красные вот эти. Стул посередине. Пыточная комната.
Давай. И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение Киборг-убийца. Просто, чтобы вы понимали, вон там заброшка. Вот заброшенное здание, в котором мы только что были. Вот заброшенное здание. И вон там еще заброшенные здания, в которых мы тоже были. Их, правда, плохо очень видно, но они там есть. И сейчас мы направляемся вон в то здание. Тоже заброшенное. Как будто Чернобыль какой-то. Смотрите, мы дошли вот до этого здания, которое видели издалека. Нас преследует эта тачка, и вон там еще просто. Вот здание. Вот здание. Где? Вот здание. Пацаны, пошлите. Что здесь? Здесь пока ничего нету. Ничего интересного. Здесь решетки на окнах. Рецепты. А по-моему, это человек. Нет, ничего не лежит. Здесь нет ничего. Тут здоровый плакат. А, это схема. Это карта была. Фокусируйся, да. Это была карта заброшки. Ой, ну, части этой, собственно. Вот. Здесь мебель, остатки мебели, шкафы. Вот здесь очень опасно ходить, поэтому пошли. Ну, что такого? Ну, челик висит мертвый, чё? Действительно. Вот мы тут прошли вот это здание, это, потом сюда сходили, сюда. Вот мы тут сейчас стоим около этого. Вот здание, которое перед нами, вон там. Угу. Да я уже снимал их. Вот. А нам еще как бы вот это. Типа вот. Ну, видимо, может, чем глубже, тем больше всего интересного. Пошли изведывать. Дождик разошелся. Мы подходим к очередному зданию. Так, что было тут у нас? Пустые стены. Пока что я вижу только. Вау, антуражненько. Ну это выглядит бомбезно. Ебаный ангар. Это да. Я уже хотел уходить, но заметил несколько объектов, интересующих меня. Пустой. Сейчас там оружие. Ага, паутина. Блядь, все. Я еще заметил одну коробочку. Нет. Но она пустая. Погоны. Еще погоны. Еще погоны. Еще погоны. И еще. И еще. Кирюх, тут как бы такое дело. Что это такое? Погоны. О! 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 Всегда хотел. О! Теперь меня не один депс не остановит. О, ну кайф. Шланг от противогаза. Больше вроде ничего интересного не видно. Ваня тоже нашел шланг, которых я там нашел 3. Вот в этом же здании, только вот за этой стеной. Тут у нас что? Опа. Тут уже прям отголоски армии. Погоны, трубки противогазов, одежда военных. Мне уже начинает нравиться. Мы приближаемся к глубине, самому глубокому месту, собственно, этой военной части 60-х годов. Мы находим все, по крайней мере, мне так кажется, что мы находим более интересные вещи. Зашли в здание, которое в граффити, которое очень маленькое по своим размерам. Не знаю, что здесь было. Так, здесь ничего интересного. Дохренища банок. Видимо, кто-то их тут ныкает, чтобы сдавать в дальнейшем. Так, вот там я понимаю, насколько я понимаю, объединенное помещение. Так, понятно. И... Опа. Ладно. Понятно. Так. Вот как оно выглядело снаружи. Но там нет ничего. Ровным счетом. Этот уже устал. Этот тоже. Опа. Интересненько. Очень даже интересненько.
Пустая комната, яичные решетки, какая-то шмотка валялась. Так, здесь. Ух, ё! А здание-то не такое маленькое, как кажется. Здесь, правда, чисто пустые комнаты. И здесь тоже пустая комната. Да, огромные пустые комнаты. И здесь прям вообще огромная пустая комната. Так, зашли в еще одно здание, на котором граффити с фуражкой. Так, здесь охрененный пол. Судя по всему, там подвал. Здесь что? Ровным счетом ничего. Сейчас захожу в это же здание с лицевого входа. Пустые помещения. Вижу подъем на второй этаж. Какие-то странные конструкции. Даже не знаю, куда податься. Там тоже есть подъем. Здесь лучок. Так. Битое стекло. Куча битого стекла. Ай. Пустая комната. Шмотки военных. О! Ты чё? Ой! На радиации. О, диван. Чилим. Диван? Да. Разломанный. Ладно. Странная комната очень. Я заблудился уже. Чего? А, это пенопласт, что ли? Ебать. Чего? Прыгаю, блядь. Ничего не видно. Вопрос, как туда попасть. Не надо. По этим железным штукам, но я потом не вылезу, и там вода. Развал. Дверь. Снова шланг противогаза. Воу. Сохранившийся достаточно хорошо ванна, судя по всему. Блин, здание же маленькое было. Куда я попал вообще? Тут пусто. Коридор. Коридор, ветка. Пустая комната. Пустая комната. Здоровая пустая комната. Второй этаж. Воу. Большое помещение. Возможно, тут был лифт. Потому что вот эта шахта, я не понимаю, для чего сделана. Огромное пустое помещение. И одни сплошные осколки. Да что ж такое-то, а? Граффити, конечно, да, все это здорово. Но где здесь можно найти все фотографии? Пульты управления, всякие армейские вещи. Все вынесли подчистую, нет ничего интересного. Здесь есть забор, здесь есть еще здание, здесь есть толчок. Моя цель — найти пульт управления, и все. Ну точно нет. А вдруг? Быстрый отход. Здесь нет ничего стоящего. Одна рухлядь, развалы. Тоже. И тоже. Я вот прямо сейчас иду и чувствую, как под моими ногами проминается пол здесь. Комната с обоями. Столик какой-то. Так, тут пол сухой, тут можно идти смелее. Здесь еще не протекло ничего. Колба. Вау. Портрет чей-то. Вау, это старый телевизор. Это типа тот телек, который с лупой, видимо, смотрели еще. Мне так кажется, по крайней мере. Хотя я не уверен, возможно, это просто монитор от маленького компа. Напряжение. Так, тут пусто. Рабочий инструмент. Развал полный. Комната без полов. Комната ни с чем снова. Зашли в еще одно здание. Ровным счетом я чуть не провалился вот в эту дыру.
Нет ничего. Снова нет ничего. Я ищу пульт. Мы обошли уже миллион зданий. Я не могу до сих пор его найти. Очень классный антураж. Такое ощущение, похоже на какую-то школу или театр, не знаю. Ты решил выпрыгнуть? А, ты срезать типа решил? Ну пошли срежем. Нет, ничего. Длинный коридор, навал мусора, бутылка, дыра в полу. Пацаны там что-то делают. Вот здесь был, видимо, какой-то станок или двигатель. Честно, не знаю, что это. Но здесь куча опилок и явно есть двигатель. Воу. Это переработка дерева, насколько я понимаю. Честно, понятия не имею, что здесь было. Обошел все здание. В принципе, вид интересный, но как такового ничего нет. Ни плакатов. Нашел только станок какой-то. И все. Спустился на первый этаж этого здания. Выглядит все примерно вот так. Очень атмосферное место, конечно. Но если найду что-нибудь стоящее, включусь обязательно. Нашел плакаты. В ноябре 1924 года. Можете, в принципе, почитать. Значит, в 1924 году эта часть уже была здесь. Чисто логически. Сейчас в максимальной спешке, потому что проблема в том, что столько материала, что место на карте заканчивается. И нужно отснять все, потому что вернуться... Большое здание. Вернуться сюда уже вряд ли получится. Это кинотеатр. Вот экран. Вот экран. Сюда транслировали фильмы. Здесь, видимо, были кресла, сиденья. О. Я нашел вот такой вот старинный телевизор. Вот. Даже вход для наушников есть. И такой-то он старинный. Там его вторая часть, видимо. И здесь вот такое окошечко. Вот в эту комнату. Вот. Так, а здесь что? Ничего. Вот в этом здании, знаете ли, поинтереснее. Это, видимо, какая-то часть сцены, я так думаю. Боевой путь части. Здесь, видимо, был изображен весь боевой путь части. Что логично. А здесь очень мелко битые стекла. Совсем не заметил тут что-то типа мемориала. Вот такого. Не зря я предполагал, что, как вошли в это здание, что здесь был кинотеатр. То, что здесь действительно был. Нашел хоть что-то. Я нашел хоть что-то похожее из того, на что я искал. Я искал подобный пульт, но его нигде не было. Но это все равно немного не то. Но хоть что-то нашел. Эта ночь подарит сон, и я буду в нем влюблен, и я буду в нем влюблен. Танцевать под песни звон. Эта ночь подарит сон, и я буду в нем влюблен, и я буду в нем влюблен. Танцевать под этот звон. Эта ночь подарит сон, и я буду в нем влюблен, и я буду в нем влюблен. Танцевать под песни звон. Эта ночь подарит сон, и я буду в нем влюблен, и я буду в нем влюблен. Танцевать под этот звон. В общем, возвращаемся назад. Такой получился видос. Скажи что-нибудь. Ладно, в общем, всем спасибо за просмотр. Удачи. Пока.